Сыном.
У нас была корова. Когда она жила, из нее ели молоко мать, отец, я и ее сын теленок. И всем хватало. Потом теленка продали на мясо. Корова стала мучиться, но скоро умерла от поезда. Ее тоже съели, потому что она говядина. Корова отдала нам все. Молоко, сына, мясо, кожу, внутренность и кости. Я помню нашу корову и не забуду.